Капиталка станков ТВ4, ТВ6М. Вот. Фрезеровка всех рабочих плоскостей, включая торцевые, боковые, нижние, которые идут прижимчики, призмы. Одна, вторая сторона, плоские направляющие под бабку, плоская под суппорт, призма, соответственно, нижние прижимные под прижим задней бабки и прижимные под планочку. Вот здесь вот, соответственно, также на поперечке шлифовка, поверхностная шлифовка ластохвостов, фрезеровка ластохвоста, как на ответной детали, так на этой, фрезеровка призм, направляющей глухой, призматической, вот, обнижение общей базы, дабы выдержать перпендикулярность. Все это делается по минимуму. Вот первый толчок, сделано 5 станочков. 2, 3, 4. И вот 5. То есть на первом этапе делали без малых продольных. Их бы тоже желательно делать. Все фрезерованы. Здесь плоскости шлифованы. Соответственно, фрезерованы все ластохвосты под прижим задней бабкой. Движется это все дело вот таким вот макаром. Легко и непринужденно, ничего не подкусывает, ничего нигде не поджимает. И люфта, соответственно, нет. Вот. Есть желание, обращайтесь. Сделаем и вам.